Пане Юрію, давайте почнемо все ж таки з Кіта Келога. Він у нас. Що може нести з собою цей візит? Про що можуть говорити в контексті того, що ну, з Росією ще домовлятися не виходить? Невже будуть тиснути на нас? Ну, коли я смотрю на появлення містера Келлога, крім того, що він є ефективною защитою ПВО для України. В остальное все его появление не несет большого смысла, потому что его заявления о мирном процессе делаются для в основном картинки, потому что мы видим, что результатов от этого нет. Серьезные люди ездят в Москву, а, видимо, менее серьезные ездят в Киев. С другой стороны, он приносит с собой посыл экономического империализма. Потому что зачем нужно сейчас Америке вообще вмешиваться в дроны, в компании дронов, кроме как попытаться значит, как бы получить какую-то здесь от этого прибыли, контроль, лицензии, патенты, а с другой стороны, как бы, ну, не говорить о том, что они не присылают ракеты и оружие, которое нужно, а вместо этого говорить о достижениях по поводу дронов. Ну, а какой в этом, как это помогает Украине? Поэтому к сожалению, когда я смотрю на мистера Келлога, то кроме его защиты, вот его присутствием, я вижу в основном театр и постановку. И мне кажется, что важно поэтому требовать от него конкретики и говорить, что именно будет делать и настаивать на том, что нужны санкции на Россию, и то, что нужно давление на Россию. А Украина должна получать военную помощь и не разговаривать о каких-то партнерствах с дронами. Когда понятно, что... Мо Америка може но але этого собирается вести вот такі выступления і приятные встречи. і тим не менш, президент України э, говорить, що э, назвав Кітакелога справжнім ППО, от про що ви пане Юрі згадали. Але запропонував ще й громадянство. Ну це такий жарт, звичайно. Але ж наскільки Кіткелог може бути впливовим для э, Трампа, чи все ж таки перший за Стівом Віткофом? Знаете, для меня, мне кажется, это его присутствие, по крайней мере, это можно шутить, это можно отоспаться, но, по крайней мере, чего-то есть какая-то грань, которую Путин на данный момент еще не хочет переходить, даже учитывая, что у него такие хорошие отношения с Трампом. Но все равно, видимо, он считает, что вот так Трампу портить картинку он не решается. Видимо, Видимо, есть где-то при пределу голового короля, когда уже дальше уже слишком холодно. Поэтому Келлок приезжает, и Келлок имеет, значит, поездку. С, той, с другой стороны, насколько он может влиять на Трампа, ну, Трамп, в принципе, мне кажется, не слушает. Он проводит свою точку зрения, свою методичку, и он считает, что Украина должна согласиться на условия России. Но у него свои причины. Поэтому то, что Келлок докладывает ему то, что совпадает с его мнением, он соглашается. То, что Келлог э, может доложить то, что не совпадет с мнением Трампа, возможно, Келлог даже Трампу и не докладывает. Потому что Трампу нужно докладывать хорошие новости о том, как он прекрасно одет и как он прекрасно выглядит. А Келлог может выглядеть на картинке, показать. Понимаете, у многих американцев, которые не следят за ситуацией, сам факт такой красивой картинки Келлог в Киеве, то есть мы что-то делаем по этому поводу, мы пытаемся эту ситуацию как-то разрешить, повлиять, нам не мы не так плохо себя чувствуем, когда мы видим, что Путин продолжает бить ракетами по Киеву, по квартирам, по людям, по, по в стране, по Украине. Ну смотрите, есть Келлог, наш президент старается. Ну что наш президент может сделать? В конце концов он не президент России, а он не президент Украины. Если бы он был президентом Украины, он бы в 24 часа. Но он не может этого сделать. Единственное, что он может сделать, это опубликовать дело Эпштейна. Вот тут у него проблемы. Пане Юрію, про то, э, те, что, власне, говорил Дж, Джей Ди это однозначно ключевая фигура в э, и команде Трампа. Про те, що ніби Путін готовий відмовитися від неокупованих територій і лишити нам ще й Запоріжжя і Херсонщину. До чого це знову ці розмови про території? Ну що має на меті Джей Дівенс такими заявами? Джей Дівенс транслюють точку Трампа здавається по поусловім Путіна. Джейди Венс уже известен тем, что он как бы, ну, соревнуется с Медведевым в каком-то смысле, в уровне того, на что он может сказать, как ты думаешь, вау, я даже думал, не думал, что такое можно сказать официальному лицу, когда он рекламирует идею военных преступлений и говорит, что это лучший способ использования нашей армии, ему говорят, это военные преступления, ему говорят, а он отвечает, мне наплевать, как это называется, это человек, который показал, что у него нет дна. Он активно погружается в этот трампизм и явно идет впереди паровоза. Он, или я бы сказал, с паровозом, потому что забегая слишком далеко, у него и на это наглости нет. Поэтому он просто транслирует точку, ну, кремлевскую методичку, которую, может быть, Трамп не может запомнить, но Джей Ди Венс может ее озвучить. Знову так само было озвучено иным Джей Ди Венсом. А раніше Трампом про економічну співпрацю з Америкою наскільки це може бути реалістичним? Ну і санкції з Білорусі теж цікавим аспектом зняли з Белавіа. ще один диктатор, ще один автократ, і от з ним у Трампа знову порозуміння. Ну да, вот а, такие у нас сейчас президенты. Я думаю, что Лукашенко думал, что ему сейчас привезут какой-то страшный ультиматум. А вот это, вместо этого привезли запонки из Белого дома, как будто он индейец, который меняет Манхэттен, и ему дали стеклянные бусы. А, в общем, так это выглядит все странно, но а, ожидать помощи от такого президента бессмысленно. Сейчас Европа пытается объявить, хотела бы объявить новых санкциях против России вместе делали это раньше с Соединенными Штатами, теперь не получается. Трамп себя ведет очень все более и более активно на стороне России, и в какой-то момент, если мы не хотим признать, что король, так сказать, одет в русский воздух, то это уже как бы наша проблема, потому что мы ему говорим, нет, сэр, вы, ну вы прекрасно одеты, или вы понимаете, что вы голый, а он просто вот так живет, он помогает России как может, у него, он не видит проблемы с тем, что дроны летают над польской территорией. Он считает, что это ошибка со стороны Путина. А поляки говорят, нет, это не ошибка. А Трамп, а что Трамп? Значит, опять король голый или нет? Кто согласен признать, что он прекрасно одет? Вот такое разделение мира сейчас у нас происходит на глазах. И это, знаете, это, в общем, с одной стороны, очень опасно, а с другой стороны, ясно и просто бесценно. Якщо говорити про е, ще Білорусь з її території залітали дрони в Польщу, і от тут, пане Юрі, теж цікавий аспект. Дональд Трамп відреагував не за дві доби і сказав, що це, мабуть, помилка. Що про це говорять американці? Польська сторона сказала однозначно, що це не помилка. Чи дослухається до них Дональд Трамп? Знаєте, я дивився вчора інтерв'ю на пана Сікорського на CNN. И я был впечатлен тем, что он сказал, что э, очень важно помогать Украине три или четыре раза за это интервью. Такое ощущение, что это был чуть ли не министр иностранных дел Украины, настолько он активно ратовал за то, что нужно помогать э, Украине. С другой стороны, Польша понимает, что сейчас ситуация тревожная и, как было озвучено, они сейчас ближе к военному столкновению с Россией, чем за все время со Второй мировой войны, поэтому здесь понимают серьезность. Здесь много, опять же, людей с польским бэкграундом. Польша это чуть-чуть, в каком-то смысле, намного ближе к США, чем Украина. В точке зрения этноса, намного больше людей, связанных с Польшей. Мне кажется, так получилось исторически. Но с другой стороны, Польша это член НАТО. Это не шутки. Если они говорят, что на нас нападают, а Трамп отказывается это. Признать. Опять, тогда какой смысл в этой организации? Тогда нужно вступать в какую-то другую организацию. Когда вы нажимаете на кнопку, появляется полиция. Потому что если вы нажимаете здесь на кнопку, а вам говорят ошибка, значит это не та полиция, которая вам нужна и опять же, вот это четкое понимание того, что происходит то, что теперь Польша перекрывает границу с Белоруссией, а в это время Трамп обнимает, готов обняться с Лукашенко, и я не считаю, что это что-то, что произошло за спиной э, Путина, я думаю, что это часть легитимизации Путина и путинского режима, и на западе могут спорить о том, если Беларусь является э, собственным государством или нет но то, что Трамп их воспринимает Принимает как часть путинского режима, это бесспорно. И Трамп на это все может посмотреть, сказать, что он делает что-то приятное Владимиру Путину. Он таким образом хочет Россию от Китая оттянуть, потому что что-то вот Путин только что был в Китае без Трампа. Да, так что теперь Трамп, кажется, пытается понять, когда он сможет съездить в Китай, что без Путина, или может быть там Путин где-то будет прятаться, и они увидятся наконец. Это, знаете, у нас есть Джей Ди Вэнс, значит, президент и вице-президент. И когда мы смотрим на э, этого президента, которого уже обсуждают, то ли он жив, то ли он не жив, то ли он уйдет в отставку, если все дело Эпштейна, если оно разовьется, что здесь происходит. И мы видим, как он хорошо относится к России, а с другой стороны... Стороны, ми видим, ми общем-то негодяя Джейди Венса, который ну просто готов сказать что угодно, но он не так хорошо относится к путіну к Росії. Какой, какой здесь кто самом деле лучший вариант хм. цікаво, пане Юрію. Пише політика про те, що європейці ніби переконали Дональда Трампа ну тиснути на Росію, що точніше переконали в тому, що Путін затягує і зриває переговори, і треба на нього тиснути. Чи піде на це Трамп, як ви вважаєте, наскільки має рацію видання? Ну тому, що посилаються не на багатьох неназваних джерел, але ж чи зміниться ситуацію якось на практиці? Смотрите, на практике, да, чтобы администрация Трампа не говорила, она продолжает заниматься тем, чем она занималась. Если она бездействовала, то она будет бездействовать. Если она заявила, что она хочет Гренландию, то будут искать. Почти, например, всплыла история о том, что Трамп послал людей в Гренландию, чтобы они, а, подкупали политиков, б, искали оппозицию, и, три, искали распятых мальчиков, типа которых можно было бы использовать для того, чтобы отколоть Гренландию от Дании. И Нашли там опубликован какой-то репорт страшный. В общем, все движется путем для Трампа. А он сейчас чувствует, что он не должен перед кем отчитываться. Его сейчас вот все эти балансы, противовесы в Соединенных Штатах, с этим у нас большие проблемы. А учитывая, что у него практически нет сдерживающего ничего в США, представить себе, что его что-то будет сдерживать за пределами США, где его, ну, как бы избиратели вообще не следят за тем, что происходит, менее вероятно. Поэтому давление на Путина выглядит, ну, почти как анекдотом, какой-то нанайский на на мальчик, я не знаю, что это уже, как это точно определить, и европейцы это видят, это всем заметно, это не только заметно Юрию Рашкину или всем украинцам, мне кажется, что Западная Европа и Центральная Европа и все страны, которые находятся в НАТО, теперь пытаются только понять, как же НАТО должно работать и может ли НАТО работать без активного участия США и насколько США вообще на самом деле будут тормозить противодействие и вредить оборонноспособности Оборонного Союза НАТО. Так что в это то, что мне сейчас кажется более большим вопросом. И ответ, что, конечно, Трамп будет вредить и Трамп будет замедлять, потому что с точки зрения Трампа, все то, что происходит, это зеркальная противоположность тому, что мы думаем. Если мы с вами думаем, что остановить Путина, это означает остановить Третью мировую войну, он считает, что остановить Украину от... От сраження означає остановити Третю мировую війну. Тут просто все акуратно наоборот, і треба розсматривати ситуацію в такому ракурсі, на жаль, пане Юрію, така вона дійсність, але ж розуміємо, що це і це ще не кінець, і далі буде. Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що доєдналися, за те, що поговорили, розказали про процеси і в Сполучених Штатах. Ну і про нашу війну в контексті. Америки і візиту до нас поважних американських діячів. Юрій Рашкін, депутат округу рок, штат Вісконсин, ведучий Ютуб-каналу Рашкін Репорт, доєднувся нашого ефіру. Поговорили про ситуацію. От, зрештою, з візитом Кіта Келога з політикою Дональда Трампа. Но от пан Юрій каже, що Дональд Трамп робить все так, як він хоче, і буде так робити надалі. Ідемо ми теж вперед.